Всем привет! Недавно для своих детишек заказала игрушку, развивающую для купания. Поющий цветок. Пришла она в красочной коробке, на которой имеется информация об игрушке. Вот такой красочный рисунок, есть этикетка, где есть описание. А вот что внутри коробки находилось. Это леечка оранжевого цвета, очень симпатично, удобно, как раз для маленьких ручек. Вот это такой небольшой ковшичек, тоже оранжевого цвета. И сам цветочек, который упакован в индивидуальный пакет. Упакован отлично, в прочный пакет. Сам цветочек яркий, красного цвета, имеются присоски. Сюда наливается водичка. Вот он такой. Эти вертушки, цветочек. Присоски крепятся надежно. Детям очень понравилось. Ее можно брать в ванну, в бассейн и даже на море. Цветок имеет интересный и яркий дизайн. Безопасный материал. Способствует развитию малыша. Подходит для девочек, также и для мальчиков. Хорошо развивает воображение, зрительное восприятие, логическое мышление, координацию движений и мелкую моторику. Подходит с самого рождения. Все продумано до мелочей. Крепкие присоски, работает без батареек, не имеет острых углов и простая установка.